Когда в холодильнике совсем ничего нет, возьми морковь с луком и горстку риса. Лук мелко нарежь и обжарь на капле рафинированного оливкового масла. Затем морковь натри на терке и отправь к луку, жарь еще минут 5. Куски курицы заливай холодной водой и вари бульон. Как только мясо приготовилось, вынимай из кастрюли. 3 картохи нарезай на мелкие кубики и отправляй в бульон. Туда же 2 столовые ложки промытого риса. Остывшее мясо нужно отделить от кости, нарезать на мелкие кубики и отправить в кастрюлю. Затем полбанки оливок без рассола, полбанки маслин без рассола, соль, перец по вкусу и лавровый листик. Большой пучок рубленой зелени и выключаем огонь. И дайте настояться супу минут 15. А теперь наслаждаемся вкуснятиной.